слишком хороший, но... Слышал ли ты от девушки: ты слишком хороший, но давай останемся друзьями? Или бывает так, что ты стараешься, делаешь все, что можешь, а отношения все равно не складываются? Если это о тебе, то, возможно, у тебя появляется так называемый синдром хорошего парня. Сегодня я расскажу, как перестать быть тем самым хорошим парнем и начать привлекать девушек, которые тебе действительно нравятся. Почему хороший парень – это не всегда комплимент? Мы все слышали фразы «хорошие парни заканчивают последними». Но в чем реальная причина? Большинство парней не понимает, что дело не в том, что быть плохим, а в том, что чрезмерное старание, угодливость, постоянная доступность воспринимается как признак низкой самооценки. Вот как это работает. Если девушка видит, что ты все время стремишься угодить и соглашаешься с ней во всем, если ты ставишь ее на пьедестал, то ее интерес угасает. Почему? Потому что если ты ведешь себя так, будто ты слишком боишься ее потерять, это может сигнализировать о том, что ты сам себя не ценишь. Психологически она начинает думать, что если ты так стараешься, значит, у тебя нет других возможностей, нет других вариантов, и автоматически ее интерес снижается. Простой пример. Кто будет интереснее? Тот, кто постоянно рядом и согласен на все, или тот, кто имеет свою жизнь, цели и уважает себя? Что же действительно привлекает девушек? Привлекательность – это не про деньги, внешность или спортивное тело. Это про то, чтобы оставаться интересной личностью. Быть собой, иметь свои увлечения, стремления и не пытаться все время быть идеальной. Вот что важно. Всякий раз, когда девушка чувствует, что парень имеет свою собственную жизнь и интересы, у нее появляется желание стать частью этой жизни. Кстати, именно у таких ребят, которые верят в себя и у которых есть своя жизнь, все хорошо с деньгами. Многие парни думают, что достаточно просто стать уверенным, и тогда все изменится. Но дело намного глубже. Уверенность – это то, что идет изнутри и отражается на твоих поступках и словах. Задай себе вопрос. У тебя есть интересы, хобби, увлечения, то есть то, что делает тебя уникальным. Ты сам интересен себе, ты сам интересуешься своей жизнью. Если нет, то работать надо не только над отношениями и общением с девушками, но и над собой. Почему же у мужчин формируется синдром хорошего парня? Этот шаблон поведения часто из детства. Представь, что в детстве ты боялся расстроить родителей и старался вести себя так, чтобы получить одобрение. Со временем ты выучил, чтобы тебя любили, надо быть послушным, добрым, удобным и всем угождать. Этот механизм был полезен, но сейчас он ограничивает твои возможности. Теперь, когда ты общаешься с девушками, ты можешь бояться ошибиться, ты можешь бояться быть неудобным или говорить то, что девушке не понравится. Но в результате получается, что ты всегда соглашаешься и стараешься угодить. И это создает впечатление человека, которому слишком важно чужое одобрение. А девушки, как и все люди, хотят чувствовать уверенность и силу в партнере, а не постоянную зависимость от их мнения. Проблема номер 1. Бессознательный поиск сложных партнерш. Если ты заметишь за собой склонность влюбляться в труднодоступных девушек или попадать в зависимые отношения, причина может быть глубже. Например, ты можешь подсознательно выбирать таких девушек, которые напоминают тебе тех людей, с которыми у тебя были сложные отношения в детстве. Психологический паттерн, если тебя привлекают девушки, которые критикуют тебя, пренебрегают тобой или не уделяют внимания, это значит, что ты подсознательно ищешь подтверждение знакомого чувства неполноценности или повторяешь старые сценарии отношений, где ты должен был заслуживать вот это вот одобрение. Что с этим паттерном делать? Как с ним работать? В моем методе, метод Вастиковой, важно сначала осознать эти сценарии и начать работать с ними. Это может быть работа с самооценкой, перестройка отношений к себе и работа с эмоциями. Простой пример. Попробуй проанализировать, почему тебя привлекают именно такие холодные и недоступные девушки. Что тебя в них привлекает? Возможно, ты закрываешь какой-то внутренний дефицит через таких девушек. А дальше, шаг за шагом, идет работа над тем, чтобы изменить этот внутренний настрой и направить внимание на девушек, которые тебе действительно подходят.
Где искать девушку мечты? Традиционные советы, такие как «подходи на улице» или «знакомься в интернете», могут не работать, если тебе это некомфортно. Тут важно найти свой способ знакомства, который будет для тебя естественным. И часто среди своих клиентов я замечаю, что в этом-то не так-то и просто разобраться одному. Если тебе ближе онлайн-знакомство, есть множество техник для создания интересного профиля, который привлечет именно тех девушек, с которыми у вас будут совпадения интересов. Профиль не должен быть пустым. Добавь фото из жизни, укажи свои увлечения, чтобы девушка могла увидеть себя настоящего. Это создаст основу для живого общения, а не для случайного знакомства. Впрочем, об этом я подробно рассказываю на моем курсе «Мастер переписки». Как развить харизму и интересное общение. Большинство парней не знают, о чем говорить на свиданиях, и это нормально. Здесь главное помнить, что девушкам интересно не содержание слов, а эмоции, которые они испытывают во время общения. Также важно, какие эмоции ты испытываешь, когда рассказываешь какую-то историю. Ты можешь говорить о самых простых вещах, но подать их с интересом, энергией и, например, рассказать какой-то случай из своей жизни, поделиться своей точкой зрения на что-то, и тогда общение будет более искренним и легким. Харизма – это не врожденный талант, это умение подавать себя. И когда ты это осваиваешь, свидания и общение перестают быть стрессом. Помни, цель общения не рассказать о своих достижениях, а создать атмосферу, в которой девушка и ты почувствуете себя комфортно, и девушке захочется узнать себя получше. Про мой метод. Метод Вастиковой основывается на 4 ключевых шагах. Первое – это работа со страхами и ограничивающими убеждениями. Все это для того, чтобы освободить тебя от старых шаблонов. Второе – понимание своих подсознательных сценариев в отношениях, чтобы больше не выбирать труднодоступных и холодных дам. Третье – поиск удобных и комфортных для тебя способов для знакомств. Четвертое – это развить навыки общения и харизмы, чтобы встречи с девушками стали для тебя интересными и эмоционально насыщенными. Как же изменится твоя жизнь после этих 4 шагов? Представь, как изменится твоя жизнь, когда ты раскроешь свой код привлекательности. Ты будешь чувствовать себя увереннее, свободнее, у тебя больше не будет страхов перед девушками, которые тебе интересны. Ты перестанешь гоняться за одобрением и начнешь строить те отношения, в которых девушка сама заинтересована в тебе. Когда ты знаешь, что такое женская психология, когда ты умеешь вести себя естественно и искренне, когда ты проявляешь уверенность в себе, все это сделает тебя привлекательным и совсем на другом уровне, о котором ты даже не мечтал. Свой аутентичный код привлекательности может раскрыть каждый мужчина. В этом я уверена на 100%. И я могу тебе с этим помочь. Заполняй форму по ссылке в описании или пиши слово «Привет» в комментариях. И я лично свяжусь с тобой, чтобы подобрать наиболее эффективную программу, которая сделает тебя мужчиной, который окутан женским вниманием и может получить любую девушку. Ну и, конечно же, помни, ты красавчик, и Вастикова с тобой.